Чергова атака на наше место, нашим ворогом. На жаль, цієї ночи было много руйнувань. Наш роддом, известный всем одесситам, к счастью, никто не пострадал. Все были в укрытии в подвале. Также один из районов в центре города. Большие разрушения, я, к сожалению, уже по предварительным данным, Подібше, зараз ми збираємо людей, бачимо, що роботи буде вранці у нас багато, тому що багато руйнувань, багато пошкоджених і зруйнованих квартир, тому готуємось розсіляти людей, готуємося допомагати людям. І вже приступили до цього. Ворог не зменшує атаки, а тільки збільшує, тому, тому треба нам прийматись і допомагати одні Сегодня на, на завтра уже на сегодня Сильвио леонел на провести детячий детячий свято-праздник, свято, но не люди решили по-другому. И я вам скажу, мы сейчас думаем о том, что может быть действительно мы все-таки не будем отменять, а на зло этим подонкам тварям все-таки соберемся и вместо праздника проведем здесь субботники поможем руководству этого роддома как можно быстрее вернуться в прежнее состояние.